Хап-чи-чи, хап-чи-чи, что Дина будет делать? Хап-чи-чи, хап-чи-чи, большой-большой динозавр чихает. Бу! Рано утром в стране джунглей каджантив маленький динозавр начал вставать. Он нюхал цветы один за другим, и вдруг апчи! Вот это веселье! Апчи! Апчи! О нет, нет, нет! Чихдина начинает расти. Ха-ха-ха-ха-ха! Обезьянка посмотрела и почесала голову. Гора сдвинулась, спросила она. Лев подпрыгнул с могучим рыком ввысь. Что это был за храп динозавра? Дина шмыгнул носом. Кажется, апчи! И тут раздался супер. Дина апчи! Закачались деревья, листья разлетелись на ветру. Обезьянка закружилась и завертелась. Лев проскользил по земле. Апчи-чи, апчи-чи, Дина чихает, чи-чи-чи. Слон рассмеялся, хо-хо-хо. Это самый смешной чих, что я знаю. Попугай закричал с неба и день. Будь здоров, Дина, о боже мой. Но Дина снова шмыгнул носом и сказал: кажется, впереди еще один чих. Шмык, шмык, апчи, снова животные подпрыгнули. Ой, мой друг. Обезьянка подпрыгнула, лев проскользил, попугай замахал крыльями, как безумный малыш. Апчи-чи, апчи-чи, глупый Дина, что ты делаешь? Потом животные весь день смеялись, танцуя и прогоняя все чихи прочь. Дина улыбнулся широко-широко. Друзья танцевали бок о бок. Апчи-чи, не грусти, все чихают, даже ты. Хлопай в ладоши и пой до конца песенку про глупого чихающего Дина. Апчи, апчи-чи, апчи-чи. Бодрая игривая музыка продолжается. Где же они могут быть? Прятки, иди и посмотри. Ку-ку, вон смотри. Найди буквы вместе со мной. Малыш заглянул за дерево. Кто же здесь прячется от меня? Выпрыгнула, попался. Бу, малыш рассмеялся. Я нашел тебя. Хлоп-хлоп-хлоп, это было весело. Больше буквы и бесе. Вот и они. За большой шляпой смеялась буква Х. Ха-ха, ты чуть не пропустил это место. И стояла высоко на рожке мороженого. Малыш сказал: ты не одна. Джей выпрыгнула с радостным криком: ку-ку. Я выхожу на цыпочках, посмотри вокруг. Нужно найти еще больше букв. Спряталась за кенгуру. Малыш сказал: я тебя тоже вижу. Эл засмеялась под лиственным деревом. Хеп, смотри, ты наконец заметил меня. Спряталась за сладким манго. Находить буквы — это удовольствие. Ку-ку, что мы видим? Много забавных эй-бете. Нэн кивала за гнездом. Найти меня было настоящим квестом. О, выкатилась, как большой круглый шар. Упс, я совсем не смогла спрятаться. И выскочила. Поп, сюрприз. Малыш моргнул широко открытыми глазами. Прятки немедли, больше букв в обете. Готовы показаться. Тихо пряталась в очереди
постучала по торту и выскочила из-под зонтика. Помахала: «Привет, приятель!» Почти закончили. Кричите «Ура!» Последние буквы вступают в игру. Зашевелилась за стеной, Икс скрестила руки, стоя в полный рост, и закричала: «Ты!» И меня нашел. Пронеслась быстро с криком «Зу!» Малыш захлопал от радости все буквы от А до З и Бити. Теперь мы видим, буквы танцуют счастливо. Хлопайте в ладоши и пойте со мной прятки Эбити. Мороженое, мороженое, ням-ням-ням. Привет, малыш, иди сюда. Лежи, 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 а какое угощение! Осторожно, осторожно, я могу выскользнуть. Упс, упс, мороженое шевелится, шевелится. Ха-ха-ха, хи-хи-хи. Шоколадный шарик кружится, кружится. Поймай меня скорее, давай начнем. Клубничный шарик прыгает, прыгает, прыгает. Вверх и вниз он скачет, скачет, скачет. Ваниль говорит: хлоп-хлоп-хлоп. Все топают, тип-топ-топ. Посыпка падает. Тряси, тряси, тряси. Мороженое танцует и трясется. Лежи, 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 немедли. Ой, я таю, а нет, нёп. Хлюп-хлюп-нём. Ням-ням-ням. Веселье с мороженым для всех. Дайром. Начинается бодрая музыка. Хла-ла-ла-ла, хлоп-хлоп-хлоп. Цвета прячутся на карте. Прыгай, крутись, идем с нами. Давайте споем песню попугая о цветах. Один маленький малыш, зеленый в джунглях Тин, увидел самого красивого попугая на свете. «Привет, привет!» — сказал малыш-рапугай, захлопал красными крыльями. Попугай рассмеялся: «Ага, угадай, что внутри меня цвета много-много». Малыш захлопал: «Покажи мне, пожалуйста». Попугай затанцевал среди деревьев. «Посмотри на мой красный!» — крикнул попугай. «Яркие красные перья, раскройся шире, вау!» — сказал малыш, широко открыв глаза. Красные, как яблоки на земле. Хлоп-хлоп-хлоп, что мы видим? Цвет номер 2, встречайте. А теперь посмотри на мой синий, запел попугай. Оп-хлоп, крыльями бах-бах. Синий, как реки, синий, как небо. Малыш рассмеялся: «О боже, о боже!» Попугай закружился забавным изяществом. «Погоди, малыш, есть еще чем поделиться. А вот и желтые, яркие и солнечнее». Малыш захихикал: «Это выглядит весело. Желтый, как сладкие бананы». Малыш затопал своими маленькими ножками. «Тряси, тряси, тряси, немедли». Еще больше цветов, сюрпризов. Попугай подпрыгнул. Пап, что за вид? Смотри, зеленые перья сияют ярко. Зеленый, как листья, обрадовался малыш. «Ага, твои цвета такие необычные». Попугай прошептал: «Это еще не все». Малыш сказал: «Жду». «Спорим? Есть еще». Попугай закружился. Вжух! Ну и шоу. Фиолетовые перья, смотри, как они светятся. Мой снова вау, сюрприз. Радужный попугай замаскировался. Ла-ла-ла-ла, кружись вокруг. Цвета прыгают повсюду.
желтый, зеленый и синий. О, ну! Хлоп, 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 какое зрелище! Танцы в джунглях днем и ночью. Теперь малыш радостно кричит, цветной попугай, танцующий мальчик. И повсюду джунгли поют, красный, синий, желтый, зеленый, такой яркий, цветом поет чистый восторг. Хлопайте в ладоши и подпевайте, цвета создают счастливую песню. Бодрая, игривая музыка. Все животные, идите все, сегодня школа, ура, ура! Хватайте сумки, не опаздывайте, мы идем в фермерскую школу сегодня. Рано утром солнце светит ярко, животные просыпаются, что за вид? Корова надевает маленькую шляпу. Пора в школу, научимся всему этому. Хлопайте копытами, топайте ногами. Учиться в фермерской школе так сладко. Поросенок вбегает в грязных ботинках. Не волнуйтесь, учитель, я не усну. Лошадь скачет мимо с маленьким рюкзаком. Готова учиться и играть со всеми. И-го-го, хрю-хрю-хрю. Учим буквы, что ты думаешь? Курица залетает в класс. Считает яйца. Вот, 3, наконец-то. Козлик прыгает высоко и кружится. Веселье в фермерской школе. Что за звук? При-при-при-бе-бе-бе. Животные фермерской школы. Ура, ура! Утята ковыляют в пруду, дичут, плещут водой. Конечно, и дальше лягушка впрыгивает. Триппит, радость, урок начинается. Все здесь. Читай, пиши. Животные фермерской школы, что за вид? Учитель сова летит к доске. Сегодня мы выучим все буквы и даже больше. Корова пишет по своим копытам так аккуратно. Поросенок пишет Б. А какое достижение? Учись, играй и пой. Приключение в фермерской школе. Это вещь. Звонок звенит громко, школьный день окончен. Животные радуются, они завели новых друзей. Лошадь скачет домой, утка тоже плещется. Увидимся завтра, ура, ура! Хлоп, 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 топ, топ, топ. Лагерь школьных приключений фермерских животных. Йо-хо-хо, пираты кричат, сокровище близко, давайте его найдем. Хлопайте в ладоши и топайте ногами. Пиратское приключение веселое и милое. Свист, взмах, маши мечом, маши шляпой, прыгай на борт. Ла-ла-ла, ха-ха, хи-хи. Следуй по карте через море. Волны делают сплэш, корабль качается. Бум-бум-бум, палят пушки, попугай кричит. Кар-кар-кар. Все пираты танцуют и болтают. Копай в песке, копай. Ха-ха! Смотри, какое большое сокровище! Золотые монеты сияют, драгоценные камни блестят. Ла-ла-ла, давайте танцевать сегодня ночью. Пиратский краб делает клик-клак. Осьминог машет своими щупальцами. Топайте сапогами, машите крюком. Забавный пиратский танец. Посмотрите! Йо-хо-хо, сокровище найдено. Прыгай, крутись, вращайся вокруг. Ла-ла, ха-ха, хлопай и радуйся. Веселое пиратское веселье уже здесь. Учитель хлоп-хлоп
Хлоп-хлоп, время учиться, садитесь по местам. Откройте книги, говорит она строго, но глупые зверюшки падают с ног. Обезьянка качается под потолком. Упс, я упала, а боже мой, слон топает, мне нужно больше места. Бэйби Шарк шевелит плавником. Успокойтесь, кошки хихикают, собаки бегают, кругом гоняются за хвостами. Они ничего не слышат. Сидите смирно, кричит Бэйби Шарк. Но озорной попугай разбрасывает ее книги. Музыкальная пауза, ду-ду-ду, хлоп-хлоп-хлоп. Черепахи крадутся, улитки ползут. Нет, не на, ой, не, говорит акула. Нет, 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 те зайчики прыгают на столе. Вот это вид. Бэйби Шарк кружится. О, ну! Прекратите этот бой. Время правописания, говорит она властно, но еноты прячут карандаши. Вот это да! Она вертит плавником, она топает хвостом. Звери смеются, это смешно. Домашнее задание, пожалуйста, зывает Бэйби Шарк, но лягушки прыгают высоко, касаясь небес. Обезьяны кидают бумагу, птицы летают кругом. Это самая глупая школа, которую вы когда-либо видели. Бэйби Шарк смеется. Ладно, вы победили, но завтра уроки начнутся снова. Звери